Марію Орловську вже вітаємо у нашій студії щоправда скайпом. Доброго ранку. Добре. Марія, ну сьогодні така для багатьох, мені здається, екзотична буде тема, але все ж про те, як приготувати солодощі не тільки смачні, а ще й корисні з того, що фактично є під рукою. Ну а якщо точніше, то як приготувати смачні ласощі власними руками, із, ну, із усього, фактично, що росте навколо, правильно? Да, в прошлый раз мы очень много говорили о разных травах, в основном тех, которые растут доступно в огороде или где-то вокруг нашего жилища. И сегодня хотелось бы продолжить эту тему, но немножко углубиться в то, что можно приготовить конкретно из того, что растет в огороде. Потому что э, мы очень много выпалываем, вырываем растений, не догадываясь о том, что они не менее съедобны, чем э, то, что мы садим. И сегодня утром я э, сходила э, к себе в огород и нарвала немножко травки, которая в э, обычных условиях называется сорняком, и приготовила из нее э, завтрак своим детям. И сегодня поделюсь с вами э, несколькими рецептами. Первое, что хотелось бы сказать, что для десертов мы выбираем растения, которые либо вообще не обладают выраженным, выраженным вкусом, либо они приятные на запах, такие как мята, тархун, Чаще всего для десертов использую клевер, вот я даже сорвала вам показать, вот он уже начинает ветвиться, чтобы расцветать, но мы используем листочки, все кроме грубого стебля, то есть обрываем и можем использовать наши десерты. Также мы можем использовать пастущую сумку, я думаю, что всем известно, как она выглядит, ну вот так вот она выглядит, это уже цветущая, в таком случае можно использовать верхние цветочки, можно использовать... Листочки, которые внизу ближе к корешкам. Также можно замечательно использовать лебеду. Это такой один из самых злостных сорняков. Вот так вот она выглядит. И она одна из самых приятных на вкус травок. То есть у нее практически нету травянистого вкуса. она содержит очень много белка, сравнимо, наверное, только с крапивой по количеству белка в травах. И по праву называется растительным мясом. Ею из нее можно готовить огромное количество блюд, начиная от начинок пирогов, сырники добавлять, из хлебцы делать, из ее семян делают кашу, по вкусу похожую на гречку. То есть лебеда – это такая травка, которую я советую, если у вас много сорняков, просто сушите на зиму лебеду и потом добавляйте ее Так же, як укроп кропи Петрушку, Ва всі блюда, вона совершенно бізобідна і очі вкусна. Сьогодні на ось, например... ось скажіть, да. чи дійсно кожна із цих трав вирізняється на смак? От для людей, які звикли до штучних солодощів, до додаткових барвників, чи зможуть він вони відчути власне смак цієї трави? Чи її потрібно додатково чимось підсилювати? А... смысл в добавлении дикоросов травы, это не то, чтобы из них получить какой-то вкус, а наоборот насытить блюдо всем полезным, что содержит травка. То есть, на, поэтому я и говорю о том, что выбирать лучше травы, которые не сильно пахнут, э, Но, ну, например, лучше не брать там много под одуванчика, например, в десерт, потому что он может горчить, да? зато он замечательно идет в салаты, в принципе, один-два листика можно добавлять в любой коктейль, они не, не изменят как бы вкуса. Но а основную, базовую как бы вот э, массу лучше брать из трав, которые мягкие на вкус, то есть это э, вот клевер, лебеда замечательно идет, это может быть э, такой вот э, шпарыш, только молодой, когда он еще не сильно ветвится, это может быть, например, э, макрица вот так вот она выглядит. «Звездчатка» еще по-другому называется. То есть они очень нежные, и э, все остальное вы добавляете э, вкусное и сладкое в этот десерт. Например, сегодня утром я готовила коктейль для деток, ну, скажем так, коктейль мороженое, он получился густой, они замечательно его э, спушили, были очень довольны. Э, в нем э, в основе идет клубника замороженная или уже свежая, если она есть. У меня была замороженная, э, финики. Тут даже нет меда вот в этом десерте. То есть здесь клубника замороженная, финики, один банан и зелень. То есть где-то пучочек, ну где-то вот как четыре таких вот пучочка. Лебеда, клевер, несколько листиков одуванчика. Все это взбито в блендере. Я даже не процеживала, если посмотреть, то видно кусочки травки если вы готовите для людей которые никогда не ели ничего зеленого и их это может смутить то можно потом э, вначале взбить как бы мелко э, траву э, а потом десерт э, пропустить через сито и тогда крупные частички у вас останутся но вы все равно получите насыщенный э, полезный вкус э, особенность вот этого десерта в том что у него получился не просто клубнично Клубничный вкус, а такой, знаете, очень свежий, да, еще тут листики мяты. Она тоже у меня растет, в принципе, самостоятельно. Вот так вот она выглядит, но не бывают разных сортов. У меня два сорта. Несколько листиков мяты, которые как бы придали аромат, да. Но вот э, вкус десерта очень свежий, такое ощущение, что вы вот просто на лугу его кушаете. А самое главное, что эта зелень, она дает энергию, и когда человек утром кушает такие э, продукты, у него сил, энергии хватает до, скажем, глубокой ночи, он сохраняет э, веселость. Также очень хорошо сейчас можно использовать сирень в любые десерты, не только для украшения, но и сами цветочки можно взбивать в небольшом количестве, ну, предположим, вот такую веточку можно взбить там на четверых человек, да, с теми же ягодами, фруктами, и это будет очень полезно и красиво, то есть этим можно и украшать. Сирень тоже можно заготавливать на зиму, Цвіточки сушить без палочок. Ну, в принципі, його, мабуть, навіть сушать з палочками, а потім просто протирають руками і обсипаються. Вони. Марія, а е... чи є такі трави, які не бажано взагалі використовувати і не бажано споживати? От вони не матимуть ні корисного, приємного смаку, ні абсолютно ніякої користі? Ну, звісно, є трави, які, наприклад, в взрослому стані тяжело вживати. Да? Наприклад, травка така, як. парей, да, которая очень много растет. Ее, кстати, ну, как бы так мы ее не едим, но едят все животные. И на самом деле из ее корней раньше делалась мука. То есть э, те травы, которые нам тяжело жевать или они не очень приятные на вкус, чаще всего используются тогда корни, либо очень молодые части. Но я вам скажу, что вот в огороде у человека, когда вот он просто живет на земле, и он не будет ничего делать с ней, не будет ее там копать, садить что-то. Вот у него очень мало вырастет ядовитых растений, практически, ну, там даже такие ядовитые, как чистотел, они все равно для нас благостные, лекарственные, да, единственное, что мы их там не добавляем в еду, но есть такое э, поверье, э, скажем, или совет, когда вы проходите мимо вот этих растений, как полынь, чистотел, который вы не, еди не едите каждый день, там, да, в питании, Просто берите листик и жуйте. Если вы хотя бы раз в неделю будете жевать листик чистотела, это очень маленькая доза, чтобы навредить человеку, но это достаточная доза, чтобы поддерживать в нем баланс от каких-то бактерий либо э, неправильных клеточек, которые могут превратиться в раковые. Марія, вам дуже сьогодні дякуємо. На жаль, не змогла спробувати ті десерти, які ви приготували, але принаймні знаємо тепер, як це зробити. Про здорове, смачне і рослинне харчування сьогодні говорила з Марією Орловською, і вона підказала про те, що фактично будь-що, що росте навколо, можна використовувати для того, аби приготувати можна смачний десерт. Навіть можна з'їсти.